Итак, друзья, я сделала это все сама. Все это завтра я отнесу в школу, потому что дома слишком мало места. Но я все равно горжусь своей работой. Если вы хотите сделать точно так же, смотрите мое видео и подписывайтесь на мой канал. С наступающим! И смотрите, что у меня есть. Сейчас начало декабря. Нет, я не буду собирать урожай. Я придумала сделать фальш-камин. Так, друзья, я обмотала свои 2 колонны. Пожалуйста, покажите. Вот они сохнут. Как показала практика, алебастер как-то лучше в работе, чем гипс. Работать нужно очень быстро, потому что все застывает. Поэтому, конечно, вам понадобится помощник. Сейчас, пока все это сохнет, я достала свои новогодние закрома, так сказать. И буду смотреть, из чего сделать декор на каминную полку. Чтобы это было празднично, чтобы это было красиво. Здесь у меня лежат кубики. Они не зря лежат. Мы хотим сделать из них такие подарочки праздничные на каминную полку. Но этим у меня будет заниматься бабушка. Если у вас нет бабушки, вам придется делать самим. Так, ну, взяли мы коробок разных. Вот эти наши кубики. Какая бумага дома была, ту мы напаковали. Видите, получились такие подарочки. Так, смотрите, вот эта каминная, да, наша полка предполагается. Здесь я хочу сделать гирлянду. Взяла картон, у нас большая картонка, и еще задник нужно будет сделать для нашего камина, это позже. Вот, померила по размеру, вырезала. И сейчас я здесь нарисую основу этой гирлянды. Еще у меня есть старая елка. Мы, в общем, чудом нашли, ехали, кто-то выбросила, мы подобрали. И эта елка, как елка, она уже сдохла. Но я буду вот эти веточки использовать. Смотрите, моя мама делает, вот техника декупаж, она сделает нам свечку. Это тоже был фрагмент кубиков, да, строительных, цилиндра. И вот она делает нам такую декоративную свечечку на камин. Вернемся к сути. Нам нужны на камин вот такие кирпичи. Вырезала на глаз, размеров не знаю. Сейчас хочу сделать основу для гирлянды. Для этого мне нужно найти центр. Но сантиметра нет, и вот я отмерю просто веревочкой. Теперь сложу ее пополам. Вот она серединка. Отмечаю серединку. Угу. Так, смотрите, я вообще нарисовала вот такой план. Вот. Как у меня эта гирлянда будет. Вам понятно, нет? Ну, вы можете начертить свой, ничего страшного. Середина у меня есть, и я это буду делать с помощью тарелки, да, чтобы у меня были красивые вот такие окружности. 1, 2 и 3. То есть такая тройная гирлянда. Смотрите, я нарезала веточек от своей елочки. Если у вас нет таких веточек, вы не ходите по помойкам, не собираете старые елки, вы молодцы. И есть масса других выходов. Я эти веточки буду вот так приклеивать. Вы можете взять мишуру любую и просто вот это все, вот такую гирлянду обмотать красивой праздничной мишурой. Нашла в тряпочках вот такие штуки, из них клею банты. На самом деле из любой ткани можно сформировать красивый бант при помощи клея-пистолета. Вот что получается. Это бант мы формируем с помощью горячего клея. Смотрите. Я вот так складываю и начинаю клеить. Пожалуйста, делайте все очень аккуратно, потому что я уже создала память. Очень аккуратно. Но есть горячий клей, который не очень сильно раскаляется. Ну, у меня вот, видимо, очень мощный. Смотрите, вот я собираю палочки. Сейчас нужно перетекнуть, чтобы еще один раз выглядеть. Вот, и допустим.
Теперь мне нужно сделать задник, да, и определиться, какой цвет будет у задника. И сюда, конечно, нужно сделать очаг, что-то, чтобы горело. Это такая штука, я даже не знаю, кто когда-то мне это отдал. Я хочу эту систему использовать для создания очага, то есть взять новогоднюю, причем выбрала гирлянду, которая 100 лет в обед. Ну и вот как-то так ее вот разместить. Вот наш задник на камин. Я крашу краской с баллона. Теперь я взяла золотую краску, немножко Итак, друзья, я переехала уже от мамы к себе домой в квартиру доделывать свой камин. Все наши бинты, которые мы крутили, короче, полная фигня. Ничего не получилось, не повторяйте моих ошибок. Поэтому сейчас я вот это все удаляю. Короче говоря, свои ящики я оборачиваю с помощью клея-пистолета картоном. Ну что я вам хочу сказать, не совершайте моих ошибок. Надо было изначально взять картонные коробки и из них сформировать колонны. Потому что все, что я сейчас делаю, это то же самое, если бы я просто клеила картонные коробки. А теперь я трачу кучу клея, времени, сил для вот этой обклейки. Так, ну изрядно намучившись, я наконец закончила эти колонны. Теперь буду обклеивать белыми обоями. Ну вот, друзья, вот такая примерно конструкция получается. Как видите, я уже вверху наклеила кирпичики. Сейчас буду наклеивать кирпичики сюда. И потом всю эту конструкцию красить белой краской. Так, ну вот я наклеила свои кирпичи, покрасила их краской. Получилось вот так хорошо. Теперь я возьму вот такую краску. Золото вот такое, ну тут написано эмаль перламутровая, золотая. И, значит, с помощью кисти хочу сделать как бы тон. Знаете, сухая кисть, такая техника, когда берут немножко краски, ну и потом так слегка проходятся. Сейчас попробую вот на бумажке, ага. И начну с боковой половинки. Ну, то есть я тоже не специалист, просто потренироваться сначала, как оно получится. Ну вот как-то так, рельеф такой создать. Ну краски так совсем по чуть-чуть надо брать. Стоят мои готовые модули, осталось камин только собрать. Зову помощников. Помощники! Так, друзья, как видите, вот свою лампу я перемотала. Когда я посмотрела, черная смотрелась, ну, не очень здорово. Поэтому я все это отодрала, намотала светлую гирлянду. Мне кажется, так намного лучше. Сейчас мы будем его декорировать. Где мои помощники Санты? Готово!